Муров пошутил над певческим талантом Ольги Бузовой. Лидер группировки «Ленинград» спел небольшую песню, посвященную успеху телеведущей в качестве певицы, и выложил ролик на своей страничке в Инстаграм. Хитмейкер я, походу, соавторы я позову. Под звуки звуков поцелуев, я бу зову. С определенной долей иронии музыкант отозвался о песне Бузовой «Под звуки поцелуев». Недавно она заняла первое место в российском iTunes. На днях телеведущая отпраздновала свой 31-й день рождения. В честь такого праздника девушка решила подарить своим фанатам очередное вокальное творение. Песня называется «Привыкаю», и она тоже мигом попала на первое место по скачиванию в сети.